Всем привет! Меня зовут Алексей Шабан, и сегодня я хочу вам рассказать о потрясающем сервисе, который мы запустили в Приват 24 – социальный кабинет. Но для начала я расскажу, как родилась эта идея. Как уже говорилось, у нас в банке обслуживается 3 миллиона пенсионеров. Это 27% пенсионеров страны и более 50% получателей всех социальных выплат. Неплохо, да? Так вот, когда они сталкиваются с вопросами пенсионных и социальных выплат, первое, что они делают, чаще всего звонят в наш контактный центр и задают вопросы, которые не всегда касаются банковского обслуживания. Например, помогите, пожалуйста, заполнить декларацию для получения субсидий. Или подскажите, пожалуйста, когда следующее зачисление моей пенсии? Нам неудобно говорить нашим клиентам, извините, этот вопрос не к нам, обратитесь, пожалуйста, в свой соответствующий орган. И мы решили сделать все, что в наших силах, для наших любимых клиентов. А для начала мы провели опрос среди своих клиентов, хотите ли вы знать размер своей будущей пенсии. И вот какой результат мы получили. Мы решили начать с расчета будущей пенсии. Нашли вот эту простую форму. Три параметра. Средняя заработная плата в Украине за последние три месяца, коэффициент зарплаты, коэффициент стажа. Казалось элементарно, но на самом деле каждый из этих параметров рассчитывается по своей сложной формуле. Начинается высшая математика, тест на память и сервис один из сервисов, который мы реализовали в социальном кабинете, поможет любому украинцу просто рассчитать свою будущую пенсию и предпринимать действия для того, чтобы управлять ей. А как это работает, я покажу вместе со своей коллегой Оксаной Курейки. Оксана, давайте посмотрим на мою примере. Какая бы у меня была пенсия, если бы прямо завтра я решил выйти на заслуженный отдых? И каждый пользователь 24 сможет рассчитать размер своей пенсии. Делается это очень просто. Сейчас я вам показываю. Заходите в приват 24. социальный кабинет. Сервис. Работающим лицам. Расчет будущей пенсии. Минуточку. Первую складочку пропускаем, вы с ней ознакомитесь самостоятельно мы заполняем просто данные. Первое, что нам понадобится, это трудовой стаж. Какой у вас трудовой стаж? 15 лет. 180 месяцев. А затем вы заполняете данные о вашей заработной плате. Если вы клиент приватбанка и получаете заработную плату на карту приватбанка, мы это сделали за вас. Если вы не являетесь клиентом приватбанка, пока еще вам придется самостоятельно обратить эти данные. Нажимаем «Рассчитать». Вот, пожалуйста, с ума okay. Спасибо. Работает классно. А если я хочу увеличить эту сумму, что необходимо? Это возможно. Ну, первое, что необходимо, вы можете больше работать, потому что трудового стажа у вас мало. Второе, я вам рекомендую лучше зарабатывать. И третье, что можно сделать, мы вам рекомендуем те периоды, которые вам будут наиболее выгодно учить для того, чтобы повысить вашу пенсию. Вам надо всего лишь нажать «Пересчитать», и вот мы вам повысили вашу пенсию на 500 гривен. А если вы нажмете детально, вы увидите периоды, которые мы рекомендуем учитывать, и которые мы вам рекомендуем не учитывать. Спасибо. Смотрите, просто, легко, понятно. С таким сервисом любой гражданин Украины сможет планировать свою будущую пенсию. Мы надеемся, что этот сервис понравится пенсионному фонду, и мы сможем наладить взаимодействие.